Дьявол в деталях, как и вот эти элементы декора, которые мы здесь видим. Мы видим здесь продолжение некой торжественной нотки, вот этих блестящих золотых мотивов. Они достаточно здесь сочетаются, аккуратно встроены. Здесь у нас, кстати, есть возможность включить. Добро пожаловать на использование 3D. Здесь у нас паровой камин. К вопросу о том, что всегда найдется тот, кто спросит, а камин есть? А кто-то скажет, а зачем он нужен? Камин — это сложное и дорогое инженерное оборудование в доме, но не всегда часто используем.